Обследую ну, улицу Мечникова. На улице Мечникова, недалеко от Хмельницкого отделения милиции, к нам подбежал мальчик, представился Владиславом и сообщил, что в, паре, в парке Преображенского у него два человека взрослых отобрали мобильный телефон и скрылись в неизвестном направлении. Данный мальчик нами был взят на борт, в ходе чего, в ходе РМ на улице Мечникова, 59 нами были замечены двое граждан, на которых парень указал, что данные граждане, что они являются теми, кто забрал у него телефон после чего данные граждане были задержаны. На место вызвано следственная оперативная группа для дальнейшего разбирательства. То есть как, как, они к тебе подошли, получается? Они пошли, подошли ко мне сзади и руки всунули между рук и говорят, типа, это вот тогда телефон, и я говорю, нет. Они мне сказали, типа, тебе что, дороже телефон или жизнь? Я говорю, жизнь. И все. И они начали стоять со мной, общаться. И... Все, я отобрали телефон. Я сразу побежал в милицию, ну, среагировал быстро. Я был рядом возле отдела. Я быстро среагировал и побежал. И все, потом мы сели в машину, и катались по парку. И потом... Ты опознал ее, да? Да, опознал. И они здесь стояли уже, Мы подъехали, получается. И меня спрашивают, типа, а они, не, они. Я сказал, точно они, потому что я запоминаю лица. Ну, хорошо, хорошо запоминаю лица, и все. И потом они, типа, я точно не я А какой телефон? Я говорю, белый, с что Хорошо. Вот. Что, произошло? Почему задержали? Ну, вот так вот произошло, что тем, тем не разобрал. Ну, что вы разобрали? Конкретно. Ну, да, конкретно. Ну, в чем проблема была? Ну, он сказал, что мы у него телефон забрали. Вы не забирали? Нет, он сам дал нам телефон, на позвонить. Ну, это что в сторону, он убежал где-то. Понятно. Откуда я знаю, ну, что Вот так вот было. Где телефон? Вот у меня в кармане лежит. Никто никуда не убирал. А, вот певица вместе уехала? Вместе Вместе, он, не вылез. Ты вместе что, вместе, что есть. Ну, есть? Вот такие Телефон. вот а, то передал, да? готовы ли в присутствии понятых выдать данный телефон? Пожалуйста. Вы сами достаньте, что вы. же мне хотите взять. Я его не хочу, я вас спросил, готовы ли вы его добровольно выдать? Я не понял вашего вопроса. Вы готовы мне добровольно выдать? Добровольно вам выдать? Да. Так, да, телефон. Его, or, О, записано. Ребят, подойдите на да, да. э -э Телефон Ленова. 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 Поломаем. аккуратно открывай. Давай я подержу. Да, как крышка открывается? Да не, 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 я подержу. Телефон <анкредит> <с antibiotics> <с��> <здесь> <плес> <Лизь> Ленова. <laughs> Модель Ленова S650. Два имея есть. есть. А ну, like. есть. оба имея мы перепишем в заявлениях. Писать умеете?

И <св�> там, чтобы телефоны не сейчас будет нормальный кадр. <св�> Дальше... а -а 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 -а. Диктуры, пожалуйста. Там